Пусть у нас чемпионка Надия Белкина. Надия, мы вас витаем. Рассказывайте. ты. Тараса у нас километровая была. Бежали 7 кругов по километру. Ну, конечно, не в идеальном состоянии, но соревнования прошли удачно. Стреляла 1-2, что это много для спринта, я так думаю. Ну, был пары ветра, поэтому я пропустила два маха на стойке, а на лёжке чуть-чуть передержала, и я думаю, габарит на четверке был. Я спостерегалась за девчатами, мне казалось, что я провожу фото и видеорепортаж Мастарту, старту, когда меня такая, больше налаштована, на гонка была. Самое большое, сколько вы, как подъем или там на трассе было ваших спортсменов и по 5, и по 6? Все завалило? Да, передо мной бежало много народу, по 5, по 6 человек бывало, но знаете, трасса такая скоростная, везде лед, в основном, ну догонять почти не приходилось, их все шли примерно одинаково, поэтому таких столкновений каких-то не было особо проблем. Как вы любите стартовать? В початку, первые номера или в конце? Ну, я обычно люблю в первой группе, конечно, стартовать, но не всегда получается. Но в первых номерах это тоже не очень хорошо для меня. Ну, с десятого хотя бы, по тридцатых, ну, стартовые номера, это для меня самые оптимальные. А эстафеты какие этапы вы любите? А, обычно я Люблю перший етапи, але так як я стріляю медленно, це думаю не для мене. Ну, я хочу побажати вам, по-перше, закінчення вдалого сезону, сніг, як не є, все рівно тут більше, ніж де на Україні, щоб ви зробили вдалу закатку. Ну і завтра я вас чекаю на старті із перемогами. Большое. Всього До завтра. До